Мы представители так, общественной организации «Народный контроль». Да, говорит, он, он смотрит, да, дела, так, потому что нам за несколько сигналов. Мы хотим просто Хорошо, так. будь ласка. Вы не против, да? Нет, не, не, будь Кто вообще спонсор здесь? У нас взаимно тут центры, Ну, вы знаете, что можно, людина я Це ж люди пенсійні молоді. І 25% пенсії вони одержать там. 75% пенсії іде нам немає. А власне лавані, що хтось допомагає? Адміністрація, там що, ну ви знаєте, як ну, потрібно звертаємося. То... Єдина війна, яка була, чи так вона тільки була? Ну, що ми зверталися, в нас холодильна камера, морозильна більше. От нам допомогли, на купили морозильну камеру. Коли були оті вибори, Тобто у вас це періодичность перед тим, как грубові. Але не завжди. А от іменно в ті моменти, коли не тут грубо. І ось коли день 1 жовтня людей по кіловіку завжди, приїздять, до нас вітають. Голова адміністрації, і наш директор територіального центру. І спонсори, і відродження Бугрушевські. Ну, приїздять. Кожного да, да, да. року вийде. до нас хтось приїздить. Ну, найчастіше, звичайно, це з адміністрації. Чушкін приїжджає, заступник його, козак часто буває тут. Да, він ваш переговори. Да, він наш переговорний директор міського. Якщо звертаємося, звертаємося до них. вихідного. У нас саме нагальна проблема. У нас там незакінчений корпус ще один. А тут пішли, я вас приведу, ви Завтра. кордони це. Чого? Скучили що? Mm -hmm. Не плачте, все. все добре. Заспокоюся, будь ласка. Mm -hmm. Не було. А, ну і добре, не плачте. Mm -hmm. Я вас дуже хочу, будь ласка, не плачте. Все добре буде. Yeah, Тяжела робота. Mm -hmm. mm -hmm. Нічого нормально. Це понимаєте, вона сама жила, жила, в мене, сама одна mm і. -hmm. Mm -hmm. Он залитя нас, вам, как Мы хотели вас успокоить. Мы гости хотели поведать, как вы здесь существуете, Все хорошо, хорошо. хорошо. Отношения нормальные, хорошие. Да? Дуже есть, Никуда я не убежал, но дуже хорошо есть, Начальники дуже добрые. Ну, это на Нет, ну это такое, без этого не Это такое, А кто-нибудь к вам проезжает из Балавановского? Чиновні, с вами общаються, с ваше так у вас була, как. Ну, ми вони до нас приїжджали. Да. Ну, весною, то були у нас, була і Антоніна Анатолієвна. Да. Приїжджали, приїжджали. Ви сами общаєтеся. Вони приходять, питають, як вони тут, як, да. що потрібно. Да. Це не ремонт тільки ось це, ми зробили ремонт. Mm -hmm. А пожелання какие-нибудь є у вас? Чого? Пожелання. Побажання, що б не хотіли, сьогодні. щоб змінилося Маруся. Може щось краще, щоб було. Прийомнички нам купити, хочу, Нема так телевізора, це хоч прийомнички в кому. Телевізор, а тепер поз не змінився. Все Хорошо, знаете, значит, мы, мы повернем их назад. Нет, ну просто поймите, там когда в холле Я есть телевизор, знаю, а да, человеку, да. допустим, вот здесь бы стоял бы телевизор, даже они бы прилегли бы и смотрели тот же сериал, потому что, знаете, бабушки любят смотреть сериалы да, и новости. Да. Правильно? Мы с головами я что я чтобы они все. Да, хотя в некоторых комнатах оно было, потому что, вы поймите, все время находиться, как говорится, в замкнутом пространстве, это может быть потому что пришли, у вас меню «Хочу Ваня» кто

Оце ми е, заготовляємо м'яса, а ось тут дивіться, ми заготовляємо всі. Получаємо продукти теж централізовано, робимо заявки. Вот, например, на меню калории у нас вказывается, тогда -то на приклина пить щиту А накладные есть у вас, мы просто хотим в соотношение да. цен, которые вам отпускают, просто сопоставить. На накладные да, накладные показатель вам чуть Да, мне, допустим, интересует, Я что скажу, Гречка жареная и не жареная. Почему вам поставляют? Можно посмотреть? Да. Это какая-то фирма вам поставляет или кто-то с головами сейчас вам дает? База Аргола, да? А да. А Она да. вообще непосредственно везет, да? Да. А, да. а почему именно с базой Аргола работаете? Это так получилось еще давным-давно? Да, они, кстати, заключили в неме долгих, так, эксплуатативных... Да, просто вы знаете, что в Арголе дело такое, что, допустим, в одной тюрьмой Ну, Мы это да, был... не заключали. Нет, я мы, понимаю, просто я вам говорю, что я сейчас просто визуально... Жареная ну бочонка там 25, 26, 24. Да. Это очень дорого. Да. Это очень дорого. Почему? Потому что, извините, у меня свой магазин был в Москве. За вот эту вот гречку получаю жареную. 16,50 я получаю в своем магазине. Не жареный я получаю, а 17,80. Понимаете? Ну, вот это остальное, это не с а как кто? Это с Терцентру. Мы, да, мы, так, не мы на, просто смотрите, если я к вам претензий не имею. Не просто смысл, смотрите, да, вот, если бы вы работали на с фирмой, вы бы получали по тем ценам, по которым я вам говорю. А вы берете, вам вывозят с магазина mm -hmm. по завышенным да, ценам. А ведь за это платят дедушки, бабушки, которые у вас здесь проживают, и, соответственно, государство платит. Правильно? У вас рис есть какой-нибудь жареный? Пусть жареный. Пусть Круглый. Пусть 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 Пусть. Пусть. Скажите цены на рис, какая -то. Вот это 23 гривня, а вот эту килограмму оставили на вот 23 гривен. Дорого. Килограммовый рис, в закупке получается 20-70. 25. А мы на базе заказывали было а? тут трассы, два два. Ну, бачите, я, я как база. Я бачина, 14 Дорого. У меня в магазине продажа цена 12,50, продажа у меня 12,50. с ну, это Да. я то есть вы, вы могли бы экономить свои деньги, вот эти вот, даже вот на этом, вы могли бы больше для себя сделать. 20, 20, 20. 22. 22. Вот это вам провести по 10 гривен. Я их продаю в магазине по 14 рублей. Продажа в моем магазине. А что за фирма вот эта? Или То тоже официальная да, да, да. А вот это, это у ульты пришли нам. Цена, да, Это да. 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 все у понедельку, 25 килограмм цена 24. Вот это 24 гривны? Да. Они, да, может, не а а нам на накладной пачкам? А вам понадобно не привозят нет. или как? Или как? Просто список? Накладной. Накладной, на да? да. А с какого магазина? Там не указывается ничего, то с какого магазина привозят? Вы понимаете, что вы на продуктах питания? Вы Переплачен, переплачиваете. в месяц, так по совокупности я еще вам скажу, приблизительно где-то от двух до трех тысяч за месяц. Вот с такими ценами вы переплачиваете. Вот каждый месяц, месяц можно купить и тюнер, стоял, и Сколько поставить? у вас а, людей здесь проживает? 21. человек. На да, 21 человек, если покушать, там, то, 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 Да, в среднем по минимуму вы где-то около трех тысяч. а это Данильченко, да? Хлоп, да Гордеев, вот это даже не знаю, кто такой. Царь Даренко, вот тут беля лекарь. Да, да. Это сзади больницы, да, по нет, не, Нет, не, на не, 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 не. справа за столком. Даренко. Вот Даренко. Все, вы приезжаете на варь? Ну это я вам скажу, это очень дорогие цены. Это очень. Яйца. Гривня 95, да? 3 на 95 а у меня в магазине яйца десяток первый сорт получается по 18 гривен может, это, же, поймите, это уже продажная цена. Я, просто... продажная цена не, я думаю, вы что не сказали, что в одной базе одна цена на две вы, вы не поняли. Ага. Смотрите, если в моем магазине, с учетом какую я ставлю наценку, намного дешевле, чем у вас, просто я хочу понять, тогда, сколько наценку делает тот, и вам сюда поставляют товары. Процентов 70. Як, може, я не знаю, у нас, например, в Петерселе, по магазинах, да? то у нас цены я понимаю. А вот смотрите, я вам самый простой пример приведу. Вот здесь вот, вы вот за этот товар заплатили 2362 гривны, правильно? Да. Хотя, если бы вы убрали бы в другом магазине, где намного да, дешевле. Да. Я свой магазин не говорю, не надо, чтобы да, подумать, что сейчас да, да. интересует. Но есть такие другие магазины, как вот, Континент, там другие магазины, где тоже нормальные да, цены. Да. Вы бы, вот, кстати, в 2362 гривны, вы бы здесь экономили гривен 400-500, это точно. Только за одну поставку. Вас ведет mmm. по очень завышенным ценам. По очень завышенным ценам. Вам серьезно делать. Вы хорошо в территориальном центре. Вы будете, когда в территориальном центре, вы скажете, скажите, что так и так. Почему? Потому что на следующий день это дорого. Вы просто будете экономить свои деньги. Вот даже по этой накладной, вы будете говорить, 400 гривен, сразу так. Вы бы эти деньги, вы бы до для себя. На красный, или еще что-то, понимаете? Но вы за продукты